Добрый день, родные, приветствую. Сегодня я хочу поговорить о том, что хейт — это всегда хорошо. Хейт всегда говорит о том, что мы переходим на новую ступеньку. Будь это хейт со стороны близких, родных, окружающих, я имею в виду внешнего мира, либо же это хейт, который поднимается через наши ментальные установки, когда наш ум начинает активно говорить и рассказывать, что то или иное плохо, что мы действуем, и прям начинает забрасывать, атаковать на ментальном плане. В общем-то, это без разницы. Это всегда говорит, что ты выходишь из зоны комфорта, ты движешься в какую-то новую прекрасную сторону, и, естественно, пространство вокруг тебя начинает сопротивляться. А матрица через людей, да, через обстоятельства начинает говорить, что это такое, кто это вообще нарушил мой порядок, кто это посмел сказать против структуры, созданной мною, кто это вообще тут такой смелый. И это всегда нужно с достоинством проходить и воспринимать это как хороший знак, потому что без него, без вот такого внешнего сопротивления, это как проверка на нашу внутреннюю готовность. Готовы мы отстоять свое, пройти сквозь эти страхи и иллюзии, или же еще хотим барахтаться в старом. И когда происходит это внутреннее созревание, ты готов перейти на эту следующую внешнюю ступень, но она следует за внутренней готовностью, то происходит такой небольшой саботаж, и этому нужно радоваться, прям вот запомнить это, что это всегда хорошо. И пусть даже близкие что-то говорят, там, ты куда собрался и так далее, помнить, это хорошо, это проверка, я иду туда, значит, я верно чувствую. Но нужно маленький нюанс, что помнить, что это вот когда действительно твое внутреннее чувствование. И если начинают включаться сомнения ума, они же отражатель нашего внутреннего сопротивления, сомнения, внешне только в этом случае люди, обстоятельства начинают отражать. Помнить, что если внутри есть этот огонек, есть эта готовность, есть эта решимость, она уже пришла, и идти за ним, не сдаваться, не поддаваться, проходить сквозь иллюзии, сквозь страх, всегда новое будет этим сопротивлением встречать, и это очень-очень хорошо. Всем желаю благостных переходов и всегда помнить, что вперед, только вперед, какие бы ни были внутренние и внешние сопротивления, всегда идти только за своим внутренним светом, за внутренним чувствованием, чего я вам желаю.